все науки. Ислам это, прямого перевода, это мир всем. Поэтому ислам это наука, ислам это право, ислам это культура. Но в истории педагогики, в педагогических университетах в последнее время, при советском времени, атеистическом характере запретили ученые исламских просветителей, исламских педагогов, вообще так закрыли, джадидские направления, все это. Нам запретили, что кто-то, например, использует этот термин, некоторых репрессирует. Поэтому я хотел поблагодарить татарскому народу. Раньше татарские шагирды, муриди, летнее время, они обучали казахским ауле дети, элементарные исламские образования давали. Некоторые шагирды там уже в казахском ауле остались, жениться там стали, мулы, имамы стали. Но я хотел сказать, что вот у нас в Актюбинске уже приближается наш 150-летний юбилей от города Актюбе. Гордости, я хотел сказать, первый мечеть построили татары. Поэтому вам, искренне вам спасибо от казахского народа. И плюс я хотел сказать, этот район до сих пор называется это Татарка. Казахский народ, татарский народ почти одинаковый. Я уже утром я пришел, уже до обеда я некоторые слова уже изучал татарский язык. Если неделю я буду, я стану татаром, наверное. Там разделить нельзя. Мы, народы Золотой Орды, наш это был раньше, вы же знаете историю, Берке-хан создал эти религию государственную. Поэтому не надо разделить с государственной религию или там ислам с народом. Почти одинаковыми считать можно. И это государство Золотой Орды, это столица Сарайджук, Сарайшик называется. Это факт, это история, мы это не забудем, эту историю. В данный момент в Казахстане есть Атырауская область, на территории Атырауская области, в Западном Казахстане. Это останки города, до сих пор уже археологические исследования идет. Там нашли мечеть старые медресе, старые там культурные центры. Считать можно, это город, если вам время будет, летнее время, посмотрите, там город был такой, длина 40 километров, ширина 20 километров. Это был такой столица, действительно. Даже это некоторые ученые, там уже археолог нам сказал, что раньше Кремль в Москве стоял в Сарайчике. Вот такие мы факты можем достоверно сказать. Поэтому, уважаемые участники конференции, долго будем эту тему мы обсуждаем. Но эта наука считается, начиналась с ислама. Например, алгебра, аль-джабр, это Абу Джафар аль-Харизми, это основоположник. Астрономия, алхимия. Это исламские цивилизации, исламским учреждениям, медресех, они обучали светские предметы. Потом Европу использует эти науки, как будто мы не знаем эту науку. Раньше исламские ученые, исламские просветители, они обучались, занимались астрономией. Например, я хотел сказать, это Улугбек, мы считаем это Самарканд, был такой эмир. Он первый в мире использует астрономический такой большой, это обсерватория, автор обсерватории. Поэтому мы с космосом, с гармонией. И в данный момент отрасль науки занимается исламская медицина, исламское право, исламская педагогика. В дальнейшем наш будет разговор по исламской педагогике. Мы считать можно, это исламская педагогика на вузах республики Казахстане и Татарстане нужен элективный предмет. Исламское образование, исламский дидактикум, исламское воспитание. Есть, вы же знаете, это второй, это учитель наш, это в тюркском мире, это Абу Наср Аль-Фараби. Аль-Фараби так сказал, но я хотел на казахском языке. Тәрбиесіз берілген білім
адамзаттың хас жауы. Поэтому первый вопрос стоит воспитание. Поэтому шагирды мектебы, шагирды медресе, первый мы даем воспитание. В семье даем воспитание. После этого будем иметь образование. Спасибо за внимание. Сіздерге үлкен рахмет. Благодарю за внимание.